Всем привет, ребята! С вами Нилькрафт! И сегодня мы будем давиться клип Кожаные штаны Да начнем? Да начнем уже! Привет. Ну кто там так рано? Mm. Точно! Да иду, я иду! Угу. Привет! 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 Привет, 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 привет. привет, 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 ага. привет, привет. Так, стоп. Э, э, короче, я по делу. По делу? Да. А, ты про тот случай в туалете, когда он плохо смывался и ты решил <звучит> по делу, я по делу, да. По делу. Ну, Тогда, может, ты хочешь обсудить вчерашний момент в шахте, когда Фикс зомби подошел к тебе сзади. Не, не, по делу я. Какому, блин, делу? Ну, по дельному делу делу я, я по делу. <звук> ты серьезно, у тебя миллион подписчиков, дружок. Окей. Да окей. Ну теперь-то. И понял. Тут за кадром подарок тебе на <звы> Парни, это походу клип. Если честно, я так давно хотел вам это сказать. И вот, когда у меня появилась возможность, я скажу. Я говорю вам от всего своего сердца. Вы только внимательно слушайте. Только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах, с пасной удочкой в руках. Только в кожаных штанах, слава юмы боюсь вах. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. Про почтанники ни слова каждый день. О, кстати, ребят. У мене за два дні день народження, 28 липня. І зробіть подарок. Давай наберемо 30 лайки. Ну, давайте 35 лайки. достаточно. Бласка. Дальше. Корову, смык, очень ясен, добывать кожу прекрасно. В и... уютно делать то, что я хочу. Так, ну погоди минутку. Два алмаза, Запоминай, все это нужно делать, но не сразу. Миллион подписчиков, спасибо вам огромное. Я так хочу летать, но в штанах это прикольнее. И только в кожаных штанах. Интересно, кто робит такие мультики? Про Майнкрафт. Только в кожаных штанах, с классной в руках. Только в кожаных штанах. Мне эта графика не понравилась. Вот эти очи не понравились. Ну, потом проехал. Вот только позже на штанах, штанах, штанах лавулкан, лупа ламса прыг мы лям это про штаны и перездравляются, уже летается, Шутки получили мы дели пополам. сколько можно получать людей? пока один, День. лишь на один штаны и станешь ты не победим. Я как странный житель, торговец прямоты, сколько гемов ты потратил, чтобы хоть как связаться с ним поддержать, обменивая воздух на крайности, штаны. Черт, только Сколько кожи нужно, чтобы спасти мне штаны? Я остановился на седьмой. Сколько верстака поставить просто так? Открой меню. Положи на нем свинью почему свинью. Не знаю, так хочу, почему так хочу, потому что я могу. И только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах. Спасный пудош в руках. Только в кожаных. Штанах, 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 только в кожаных штанах, да в железных сапогах, только в кожаных штанах, с пасой уточкой в руках, только в кожаных штанах, слабою мы боюсь вас, только в кожаных штанах, штанах, штанах. Ой, да ты рофлишь. Стойте. Только в кожаных штанах, славою мы воюшь во. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. Только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах с классной куточкой в руках. Только в кожаных штанах, славою мы воюшь во. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. Ой, да ты руфлишь. Пока, ребята. <свеч> Ставьте лайки, на на рочи. Всем удачи, всем пока.